Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Вика, и я сегодня вам расскажу, как правильно разводить костер в лесу. Для того, чтобы развести костер, нам надо сначала выбрать хорошее место подальше от деревьев, чтобы не случился пожар. Сначала нам надо расчистить место для костра. Начинаем. Веточки пока мы сюда уберем. Ой. Ой. Ну, ладно. Да. Если вы не знаете, как разводить костер, позовите в лес с собой родителей, чтобы они вам помогли. Давай, уберем. Веточки уберем, да, мы с тобой доченька? Да. Вот так вот. Все. Теперь местечко здесь расчищаем. Так. Чтобы не было... Ты мою палочку взял? Да, я свою палочку доченька взял. Ладно. Возьму вот такую. Хотя нет, она длинная. Убирайте всю сухую траву. Обязательно. Правильно говорите. Все, мы убрали. Итак, начинаем. Но сначала нам надо собрать сухие ветки для костра. И давайте начинать. Айда. Так. Сухие ветки. Вдруг можно подключить родителей, да, ведь? Да, обязательно. Ага. Если вы видите паутину, не бойтесь. Там паука нет, там просто паутинка. Ты почти все ветки собрала. Все походы в лесу и разведение костра должны быть в присутствии взрослых. Так как меня закусали комары, держите с собой всегда в лес. Что? Правильно, спрей от комаров. Спички детям не игрушка. Так как у меня есть спички, сейчас я позову папу, и он поможет мне развести костер. Папа, да. На. Спички, запомните, спички детям не игрушка. Вот так берем бересту, поджигаем бересту. Вот как она у нас занялась хорошо. И начинаем разводить костер. Как запахло. Шашлык, я помню, шашлычок. Так как я сказала, меня закусали комары. Сейчас будем сидеть у костра и кушать колбаску, там, яички пожарим. Но все это мы покажем в другом видео. Правильно, моя хорошая. Ой, как горит, классно. А веточку можно добавить? Вот те сухие дровишки. Сейчас все? Нет, пусть сейчас разгорится костерок. Надеюсь, это видео будет для вас очень-очень полезным. Не забывайте, разжигайте костер в присутствии взрослых. Ну а пока всем пока-пока! Ставим лайки, подписываемся и нажимаем на колокольчик. Пока! Мы когда покушали, мы все за собой убрали, там все чистенько, у нас осталось только
Тут очень много комаров. И, кстати, да, мы сейчас, когда до конца леса дойдем, я и папа закончим снимать видео. Но для начала подпишись и поставь лайк. Я хочу, чтобы у меня было 100 миллионов подписчиков и была золотая кнопка. Именно от тебя. Ну а пока мы идем. Айда. В следующем видео мы запишем, как строить правильно шалаш. Да, ведь, папа? Да, моя хорошая. Ой, папа, Направо. Так. Ай, да. Не забывайте. Кстати, да. Сейчас я вам, подписчики, скажу. Если вы не знаете, где обратно ваш дом, то есть дорога к дому, то обязательно ориентируйтесь по звуку машин. И так вы найдете дорогу домой. Не забывайте об этом. Кто сейчас это видео смотрит. Забыл сказать. Ребята, я вас очень сильно люблю, хотя это мое и первое видео было. Но все равно ставьте много-много лайков. Всем пока!